Сегодня состоится автопробег в честь второй годовщины освобождения города. Как все сознательные граждане Украины, мы проедемся по городу с остановкой на монументе погибшим воинам. Отдадим честь ребятам, потом приедем, будем праздновать. Сыновья так рано Нам не хватает их улыбок Тепла Не заживает, кровоточит рано Но лишь бы гибель их Была не зря Пусть знают, Краматорск це Украина Пусть видят желто-голубой наш флаг Мы жить хотим В согласии и мире Но потерять страну нельзя никак Хлопцы Берегите себя Помните, что дома вас любят и ждут родным погибших. Терпение. И пока помнят наших сыновей, пока они живы. you uh -huh.